29 апреля было проведено плановое зарыбление второго пруда Луганской ТЭС. Сегодня провели, произвели зарыбление второго пруда совместно с УОРом э, Станично-Луганского района. Запустили карпика навеской 120 грамм. Э, планируем это производить дальше, э, так как в этих прудах очень хорошо растет рыбка. Вот, чтобы люди радовались, чтобы была цена у нас дешевая, чтобы радовались любители рыбаки. Ор будет осуществлять любительско-спортивную рыбалку. Для этих целей мы совместно с товарным хозяйством производим зарыбление для того, чтобы не уменьшалась популяризация и численность карпа. Мы выполняем свои мероприятия для правильного и грамотного ведения рыбного хозяйства. Вот. И будем производить организованную в рамках действующего законодательства и правил любительской рыбалки производить спортивную любительскую рыбалку. Поэтому совместными усилиями, я надеюсь, что мы доставим Удовольствие этот праздник любительской рыбалки, жителям города счастья и Луганской области. Существует весенние-осенние зарыбления. Ну, люди изъявили желание зарыбить его весной. Вот. Недавно зарыбляли толстолобом, белым амуром. Так что рыба в этом пруду растет, есть. Люди будут радоваться. Что касается помощи общественных организаций. Благодарим за сотрудничество, очень хорошо помогают. Сейчас, как вы знаете, идет нерестовый период. В нерест активизируются браконьеры. Большое спасибо общественным организациям, таким как УОР, Николаю Васильевичу Ардальянову и честным рыбакам-любителям. Большой вклад вносят в рыбоохрану. В дальнейшем планируем зарыблять остальные водоемы ЛТС. Ну и также присутствовать на специально товарных рыбных хозяйствах по области.